Всем привет, дорогие друзья! Что я могу сказать? Наступила весна, наконец-то. Скоро начнется мотосезон. Мы будем радоваться. Этот мототоксикоз уже замучил. Ну, кого-то, может быть, его и не было. Кто-то ездит круглый год на мотоциклах. Но я, к сожалению, езжу редко, даже в сезон сейчас у меня. Как бы особо так тоже времени нету поесть. Но бывает деньки выделяю, чтобы прокатиться. Ну ладно, это я далеко ушел от темы, конечно, сегодняшней. Вот. Что я хотел сказать. Весна наступила, начинают летать всякие бактерии, там, вирусы, так как оттаяло все. О, кот бежит. Коты начинают бегать, вот март. И к чему я вел? Опять отошел я от темы, ребята. А тема сегодня такая, то что весна, микробы, бациллы. И вот мой Иш тоже подхватил болячку. Микробов он подхватил. Ездить не ездил на нем, а уже болячек где-то нацеплял. А болячки непростые, болячки у него племенные. Это племенные болячки всех ежей. Можно сказать, кровная ихняя болячка. Вот он ее подхватил. И что же делать? Надо лечить. Лечить, спасать ежа. А какую болячку он подхватил? Самую опасную, так сказать. Опухоль, можно сказать. Ижескую. Сейчас я вам продемонстрирую, что он подхватил. Проблема такого мирового масштаба. Ну, к счастью, что она лечится. А проблема вот такая, ребята. Действительно, ведь опухоль, да? Ее нужно вырезать. Как мы это будем делать? Я сейчас вам расскажу. Ну, хочу еще немножко рассказать. Причин этой болячки, она не одна на самом деле. Есть много причин. Во-первых, это слизанные на храповике зацепы вот эти. Зацепление, когда идет, слизываются, ломаются, гнутся, и в итоге зацеп плохой, и вот эта звездочка, храповик, она, весь этот механизм называется, он начинает проскакивать. Но у меня до этого было все хорошо. То есть ножка дергала, все, он заводился, все было отлично. Но после какого-то одной заводки она сразу пок и как бы сорвалась. И я вам могу рассказать. Причина этому то, что там стоит стопорное кольцо на корзине, которое держит звездочку вот этого храповика. Она провалилась, то есть через стопорное кольцо пружина уперлась в стенку картера, и она плохо прижимается. Естественно, она будет так проскакивать. Это я больше всего уверен, что тут возникла именно такая проблема. Как мы ее будем решать? Очень просто. Я сейчас немножко забегу вперед. Вот, и сразу вам покажу, как я буду избавляться от этой проблемы, потому что, ну, многие как бы не досматривают видео до конца, ну, хотя бы увидите, может быть, вам пригодится. Я уверен, что именно вот это решение этой проблемы много кому поможет, ребята. Я больше чем уверен, потому что это проблема постоянная, постоянный жах присутствует эта проблема на всех, даже на Юпитерах, на планетах, особенно чаще на планетах, потому что компрессия, ну, у них жесткая такая, тяжело провернуть ножку, и она быстрее как бы изнашивается. На Юпитере все-таки попроще механизм все это работает, легче там крутится заводная ножка, кикстартер, так сказать. Сейчас я вам покажу. Вот, ребята, демонстрирую сразу, как это все лезет. Вот смотрите, корзина. Правда, это корзина от Юпитера. Кто знает, тот поймет. Вот. Смысл такой. Покупайте вот такую вот штуку. Стопорное колечко называется. Вообще она на 35. Это стопорное кольцо. Называется на 35. Стопорное кольцо 35. Почему 35? Я так и не понял. Внутренний диаметр этого кольца, если мерить самому, вот, сейчас я вам покажу.
внутренний диаметр, не знаю, как видно вам, нет, 32 миллиметра. Но она называется 35-я. Для того, чтобы ее купить, ребята, лучше возьмите с собой штангель-циркуль и замерите внутренний диаметр. Он должен быть 32 миллиметра. Смотрите, как она решает эту проблему сразу. Хоп. Все, вот это уже намертво. Не то, что тут это сраное маленькое тоненькое колечко. И вот этот вот механизм не будет вылетать. Это пример Ява. Смотрите, они изначально с завода как бы уже догадались, то, что не то чтобы даже догадались, а уже просто с завода делали уже стопорные колечки вот такого плана. Это явская корзина. Видите? Уже колечки они делали. Знали, что уже делали. Наши же придумали, сейчас покажу. Сейчас я найду, ребят. Так, наши же, не знаю. Не могли подсмотреть, что ли? Все подсматривают, а тут не смогли посмотреть. И это действительно болячка. Как бы с самых начальных моделей уже шла эта проблема. Как бы могли модернизировать. Люди, наверное, жаловались как-то все-таки на это. Не знаю. Хотя бы там на 5-х моделях могли бы все это дело исправить. Вот это. Вот родное кольцо, которое здесь. Нет, не отсюда. Это, наверное, в коробке передач ссылала. Ну, смысл такой. Вот там стоит примерно вот такое вот колечко. Вот. И она держит там такой механизм, да, достаточно серьезный. Нагрузка как бы здесь все это. Она чуть на бок и выскочила. И все. И он уже механизм. Конечно, он не будет работать. Вот это кольцо, по крайней мере, спасет вас от того, что все это будет выскакивать. Если шлицы, вот эти шлицы изношены, ну, это, конечно, вас не спасет. Но вы можете, по крайней мере, поэкспериментировать. Там растянуть, растянуть эту пружину посильнее, чтобы он сильнее прижимался. Поставить такое кольцо, и он уже, вы будете хотя бы уверены, что оно не соскочит. Понимаете? Я думаю, это поможет кому-то. Ребята, я вот сейчас буду проверять. Я думаю, она мне полностью вылечит эту заразную, так сказать, болезнь. Вот. Ладно, сейчас я начну разборку. Вот это вот крокодила, который слева, начну его разбирать. Масло я уже слил. В принципе, можно не сливать, его все равно на бок валять. Ну, лучше слить, потому что там через вторичный вал, через отверстие штока сцепления может масло течь. Да и так, его можно будет потом поставить хотя бы прямо и сцепление натянуть эти пружинки равномерно. Выжимать сцепление и равномерно их натянуть. Лучше слить. Она ось недолго все это делается. Заодно и масло замените, если уж давно не меняли. Но у меня-то я его только налил, можно сказать, свежее слил. Багровый закат, длинная тень на сером асфальте шоссе.
О, обязательно заживляем гайки на место, чтобы потом все это не терялось. Заодно, как говорится, смотрите, дырочку надо будет залечить. Криво. Дырочку надо будет залечить обязательно. С дырочкой это не дело ездить. Это не дело. С дырочкой ездить не дело. Так. В принципе, самое, что тут не наесть, это бесячее, то что потом может быть потекушки. А потекушки мы не любим. С потекушками ездить не дело. Во. Ослабляем винт сцеплением, потому что натянут. Потом вставить неудобно. Все, что я хотел, то, что ты хотел, полностью разделен, ласковым тебе жизнь. Ослабляем винта. Винт. До тех пор, Время пока он желания, все разделено. не ослабится. Резкой, дерной, резкой, дерной. Но запомните, дырочка ездит не дело. Ребята, пока вспомните. Смотрите, какое колесе я собрал на свою тачанку. О, какое! Красивое. Правда, уже подлопленное, но на тачанке, на колесницу собрал колесо. Как вы думаете, классное? Даже ни разу не тормозилось колесе на мою колесницу. Все дело в Микки Маусе. Тут все у меня загерметизировано, чтобы маслица не сочилась. А теперь все это по новой скрывать. Ну что ж поделаешь, надо было сразу такую модификацию делать. Но я не догадался, ребят. Как говорится, хочешь ебаться ночью, заведи себе жену. Хочешь ебаться круглые сутки, купи себе мотоцикл. А лучше мотоцикл Иж. А лучше Иж Юпитер. Да вообще постоянно ебаться. Ну что, извините. Ну, с казачком хороший ёбля всегда обеспечен. Пройдя через боль, я будто воскрес. Все здесь и звездная ночь с незастекленных небес. Нет ничего, что может сломать привычку жить на нос. Чтобы не поцарапать, нужно шину взять. Положить шину вот так. Обязательно положить шину. Без шины это не дело. Да, нет, что за этих не хочет нам давать. Но мы ее заставим нам дать. Так. Слава Богу, силы много, богатырства. Не был бы сил, был бедой. Еще один момент. Сейчас валяю на бок, из карбюратора вытекает бензин. А его нам больше не хватает для промывки деталей. Поэтому мы стараемся его собрать. Хотя бы какую-то часть.
Там идет один, откуда он течет. Я вот нашел дырочку. Я вам покажу, сколько бензина я спас. Довольно-таки неплохо я спас бензин. Тут ничего не зацепил, тут ничего не сломал. Да ломаться-то, по сути, и нечего. А сколько бензин спас? Как раз для промывки деталюшек. Вот так вот делайте всегда. Валяйте его нахуй. Всегда валяйте. Унижайте. Ломайте. Только б не было войны. Унижайте. И валяйте его, гада. Гром загнал. Кто-то идет. Гром гремит точно. Вот я, блядь. Вот это место удар происходит. Можно сюда резиночку какую-нибудь сделать. Кстати, как ни странно, собрал вилки, даже масло не течет. Это очень странно явление. Обычно текушки идут всегда. Беру вот эту ножку, переворачиваю, чтобы она мне глаз не проткнула. Это важный факт. Болтики откручиваются на ура. Без мата. Откручиваются без мата. Как я подсмотрел у придурков на канале, накручиваем сюда ниточку, и ничего не будет пропускать из-под болтика. Действительно, красотулечка, ни одного подтека из-под болтика. Правда, я еще герметизировал, на всякий случай. Но много герметик не бывает. Бывает мало герметика. Правильно в мире, где все хорошо. Я неприкаянный гость. Прогреваем, обязательно прогрев. Идет прогрев, работает прогрев, прогрев всех деталей, механизмов, прогреваем легкими ударами, прогрев, прогреваем, прогрели когда? Можно немножко подцепить. О, ребята, а вы говорите, шарик от стене. Ну синий, ну все. Нет ничего, что может сломать привычку жить на босс. В правильном мире, где все
Вот, ребят, долгожданный момент. Ха-ха-ха! Я прям разочарован. Очень разочарован. Включаюсь снова. Вот, нашел ту корзину, которая стояла на нем. Вот я не знаю, откуда вот эта взялась корзина. Вообще, даже представления не имею. Откуда она у меня появилась. Ну, кому-то вот эта херня новодельная. Может, она корзина какая-то новодельная была. Ну, неужели она так, блин, быстро износилась, не знаю. А вот эта корзина, она стояла изначально на нем, ну, на планете. Но за счет того, что они поставили вот эту проставку, она вся вот так вот измялась. Кстати, если кому интересно, можете видео посмотреть, сборку сцепления. Там я рассказывал про эту корзину. Ну тут смотрите, какой храповик. Много-много зубьев. Здесь редкие зубья. Вот. Вон, все завальцевали. Нужно будет, что нам делать? Вернее, мне что нужно сделать будет? Нужно будет отсюда это снять, механизм весь, и на эту корзину его поставить. И будет тогда счастье. Да. И будет нам счастье. Но это уже совсем другая история, ребят. Кстати, ребят, ну вот забыл показать. С этим кольцом как это все выглядит. Видите, как она садится вообще отлично на свое место. И теперь уже точно вот этот механизм хрен куда соскочит. Кстати, и пружина посильнее с ним будет натянута. Немножко, но посильнее. Видите? Красота. Такой вот механизм получится. А вот здесь вот это, с этим храповиком вообще никогда не будет проблем никаких с этой планетой. Все будет заводиться. Поняли? Все. Поняли, что ни хрена вы не поняли, ребят. Оставляем это дело до завтра. Задача ясна. Продолжение следует.